Привет, с вами Федя Лукин. Давайте сегодня поговорим о кашле. Кашель, пожалуй, самая частая жалоба, с которой встречается врач-терапевт в своей практике. Иногда это лишь безобидный симптом при обычном ОРВИ, а иногда причина очень серьезного заболевания. Так давайте разберемся, как следует лечить кашель и когда нужно бить тревогу. Итак, давайте разберемся, что же такое кашель. Это проявление защитного рефлекса, который способствует очищению дыхательных путей. Во время кашлевого толчка происходит быстрый выброс воздуха, который очищает легкие от мокроты или инородных тел. И если разобраться в этом механизме, то становится понятно, что не всегда нужно подавлять кашель. Кашель может разделяться на острый, который длится до 3 недель, и хронический, длящийся дольше 8 недель. А вот что между 3 и 8 неделями, это уже на усмотрение врача, ведь это может быть как затянувшийся острый, так и начинающийся хронический кашель. Причинами острого кашля могут быть различные инфекции верхних дыхательных путей, такие как ОРВИ, грипп, коклюш, пневмонии, бронхиты, также аспирация инородными телами и вдыхание раздражающих веществ, дым или пыль. Причин же возникновения хронического кашля достаточно много. Это и синусит, и аденоидит, и хронический бронхит, и даже ГЭРБ – это гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, то есть заброс содержимого желудка по пищеводу. Может попадать в трахею и вызывать кашель. Также другие причины, например, рак легкого или левожелудочковая недостаточность и даже прием некоторых лекарственных препаратов, например, ингибиторы АПФ и бета-блокаторы, это препараты для сердца. То есть диагноз хронического кашля ставит врач, и он именно дифференцирует его с другими различными заболеваниями. Самая частая причина кашля – это вирусная инфекция. Она может поражать дыхательные пути на разных уровнях, от носа до бронхов и альвеол. Причем кашель во всех этих случаях – это обычный симптом. Например, воспаление горла и отделяемое из носа, стекающее по задней стенке глотки, приводит к раздражению верхних дыхательных путей и стимуляции кашлевого рефлекса. Также воспалительные заболевания легких, такие как бронхиты или альвеолиты, вызывают выработку большого количества мокроты и местный отек. Все это стимулирует острый кашель. При остром кашле следует обратить внимание на сопутствующую симптоматику. Например, на лихорадку. Для взрослых поднятие температуры выше 39 градусов, для детей выше 38 градусов. На одышку, кровохарканье или посинение губ. Все эти симптомы являются показанием для обращения к терапевту, так как могут быть следствием тяжелых поражений организма. Итак, перейдем к лечению кашля. Оно обязательно должно быть этиотропным, то есть направлено на устранение причин возникновения кашля. К методам относятся два, либо немедикаментозный, либо фармакологический. К немедикаментозному можно отнести, например, отказ от курения, потому что кашель курильщика, возникающий по утрам с трудно отходящей мокротой, это то, что преследует всех, кто курит очень долгое время. Также при ОРВИ назначение обильного питья, чтобы мокрота могла сформироваться, потому что если у вас не хватает жидкости в организме, мокрота будет трудно отделяемая и слишком вязкая. Также поддержание влажности воздуха в помещении и отказ от препаратов, которые вызывают кашель, как мы уже говорили, например, ингибиторы АПФ или бета-адреномиметики. Фармакологический же метод предполагает назначение препаратов. Но тут кроется треугольный камень. Например, у вас возникает кашель. Как у большинства людей, сразу в голове его нужно остановить. Идете в аптеку и требуете препарат с формулировкой «дайте что-нибудь от кашля». И если фармацевт грамотный, он у вас спросит, кашель влажный или сухой, и как долго он длится. Но в большинстве случаев фармацевты – это не врачи, то есть они продают препараты по вашей просьбе. И поэтому, когда вы просите что-нибудь от кашля, они вам покажут там 2-3 препарата, еще и какие им лучше продать, и, возможно, вам назначат препарат, который будет останавливать кашель вообще в принципе. И проследим механизм. У вас кашель формируется, начинает. Там где-то есть мокрота, но она еще не отходит. И тут вы останавливаете кашель полностью. И мокрота, которая там есть и которая продуцируется во время заболевания, там и остается, и не откашливается. Следовательно, накопление мокроты ведет к распространению бактериальной микрофлоры, присоединению и возможному развитию осложнений, таких как пневмония или бактериальный бронхит.
А следовательно, если у вас кашель только начался, или вы болеете там 2, 3, 4 дня, первую неделю, всегда нужно, если вы все-таки решили принимать, то принимать отхаркивающие препараты, муколитики. Ну, например, ацетилцистеин, он действует на большое количество ступеней кашля, образования кашля, и поэтому будет положительно только влиять. Но ни в коем случае, если у вас острый кашель и вызванный, допустим, ОРВИ тем же самым, не стоит принимать препарат, который полностью останавливает кашель. Это будет неправильно. И вообще, если говорить о кашле, вызванном ОРВИ или вирусной инфекцией, то стоит отметить, что он должен проходить самостоятельно за 4-5 дней. И не рекомендуется назначение любых муколитических препаратов. ВОЗ, допустим, рекомендует лишь различные грудные сборы. Они делятся на 1, 2, 3, 4 в зависимости от трав, которые там находятся. Вы покупаете грудной сбор, завариваете его в течение 1,5 часов, а затем 3-4 раза в день выпиваете по 100-150 мл. И в принципе все, кашель должен пройти самостоятельно. При любых других осложнениях кашля вы в любом случае обратитесь к врачу, и он назначит вам уже препараты. То есть в данном случае самолечением заниматься смысла нету. Еще хочется отметить любовь родителей назначать своим детям самостоятельно ингаляции различных муколитиков. Ну, когда-то врач порекомендовал, и теперь при каждом ОРВИ родители включают ингалятор и дают своим детям. Это неправильно. Только врач может назначить по показаниям, нужно или не нужно. Также обычный кашель при ОРВИ может длиться у детей очень долго. Не только потому, что он переходит в хронический, а просто ребенок заболел каким-то одним вирусом, не успел кашель закончиться, он заболел другим вирусом. И как бы кашель накладывается друг на друга и длится очень долго. Тоже стоит обратиться к врачу, чтобы он посмотрел на иммунитет ребенка и назначил какие-то, возможно, лечения. В заключение хочется подытожить. Если кашель продолжается длительное время, сопровождается чувством дискомфорта и различными симптомами, которые мы обсуждали выше, то стоит обратиться к врачу, чтобы он посмотрел вас и назначил лечение. Потому что кашель – это симптом различных заболеваний, и просто так игнорировать его не стоит. С вами был Федя Лукин. Болейте правильно!